что вот как эколог, который сейчас я возглавляю там общество защиты природы и так далее, я тоже много лет над этим думал, что же все-таки выбрать. Вот, и меня уже многие агитируют, что давайте наши, так сказать, российские, там черноголовка изобрела печь одну какую-то, у меня у самого несколько патентов есть, в том числе на плазменную печь. Плазменная печь уничтожает все. Никаких диоксидных фуранов, ничего не будет, все уничтожить можно. Но я, как говорится, с чистой совестью, открыто могу сказать, что все-таки применять у нас в стране, чтобы не быть черным столбиком, надо референтные так называемые технологии, то есть технологии, проверенные временем, проверенные практикой во всем мире. Ну и вы видели очень убедительные данные, они мне давно известны, конечно, и все прочее. И я вам скажу, что сейчас очень важно с точки зрения экологии учесть общественное мнение. Это чрезвычайно важно, потому что около Москвы сложилась буквально катастрофическая обстановка. Вы знаете, полигон Кучина. Мы недавно заседали в Совете по правам человека в Кремле, и Оргкомитет в Кремле заседал. Я всегда принимал участие. Это, понимаете, вот то, что в Кучино, и причем это рядом прямо с Москвой, и то, что значит, Ядрово сейчас, и следующие полигоны на подходе, это катастрофа. Вот там действительно, они же горят, все горят. Причем их даже не надо поджигать, они разгораются от того, что там слежались миллиарды, даже не миллионы, миллиарды уже, так сказать, исчезляется у нас. И вот эта вся масса, она неконтролируемо дымит, отравляет запах, люди страдают. Вот чтобы этого не было, я много очень, так сказать, размышлял. Я так получилось в жизни, что я сначала был теплотехник, техникум закончил, то есть турбины, вот это все котлы, потом металлург, литейщик, атомщик еще с техникумом в том институте, и, наконец, юридическое образование. То есть вот все аспекты слились. Я долго анализировал, и когда мы на экспертном совете Московской области одобрили схему с участием этих 4 заводов, то я это сделал, я вам скажу, прямо с чистой совестью. Почему? Потому что референтная технология, технология, проверенная временем, это самое важное с точки зрения экологии. И я думаю, что нам надо вот что будет еще сделать обязательно, это нам надо по линии вот общественных организаций, туда, где эти заводы, где вот вы были, значит, я бывал на таких заводах, надо послать людей, которые живут в Ядрово и в Кучино, и показать им, реально показать, не на картинках, а вот поставить, как говорится, рядом с этим бородатым дяденькой и, так сказать, показать, как это, в том числе и сказать, я думаю, также точно, тех людей, которые будут вот жить там недалеко. Теперь, что я хотел еще сказать, чтобы не забыть, что поскольку год будет 21 год, 22 год, к этому времени наличие автоматических датчиков, недоступных для тех людей, которые тут рядом, чтобы никто не мог там что-нибудь налепить, как делали в некоторых шахтах на датчик метана, сейчас это не сделаешь. Вот эти датчики будут независимы от тех людей, которые эксплуатируют. Все данные будут фиксироваться не только на заводе, не только где-то еще, а и просто в природнадзоре. Автоматические системы, они уже вот с 2019 года были обязательно для объектов первой категории, но, видимо, может быть, 19 еще отодвинут, тут недавно Дума рассматривала, но они будут обязательно. Это гарантия того, что не прорвутся никакие газы при помощи нашей расхлябанности, раздолбанности и так далее. И вот правильно тут здесь уже заметили, что должна быть ответственность. Смотрите, какая ответственность у нас за пожарную безопасность. Пожарный инспектор приходит, смотрит, потом говорит, вы вступили в добровольное пожарное общество? Нет, не вступили. Давайте я взнос приму. Берет 5000 рублей всего. Уходит, а в это время потом происходит пожар. У нас был такой реальный случай, на следующий день пожар был.